Приветствую всех на канале «Жизнь женщин». Жизнь быстротечна. Годы пролетают, и в итоге наступает неизбежная старость. Чтобы не пришлось пожалеть о бесцельно прожитых годах, старайтесь каждый день проводить с пользой и удовольствием. Иначе вы будете жалеть, что слишком много времени уделяли таким вещам. Воспоминания– это то, чем живут старики. Они буквально день за днем и шаг за шагом вспоминают свою жизнь и разбирают на мелкие детали. Именно в это время приходит осознание того, сколько всего было сделано неправильно, насколько неразумно использовалось время, которое уже никогда не вернешь. Каждый день мы с вами принимаем около десятка разных решений, и мало кто может проследить их влияние на будущую жизнь. Как же не ошибаться и поступать правильно? Очень страшно осознавать, что от твоих действий жизнь может измениться в худшую сторону, но радует, что ты ответственен за то, что с тобой происходит. Все в твоих руках, и это вселяет надежду. Принимая добровольно или вынужденно, все мы чем-то руководствуемся. Кто-то своим опытом, знаниями, советами, интуицией или просто от того, что по-другому нельзя. И всегда мы думаем, что поступаем правильно, исходя из наших мыслей, логики, рассуждений, роющихся в голове. Одни решения приносят нам успех и облегчение, радость и перспективу. Другие спасают жизнь, помогают развиваться и творить. Танцуй так, как будто на тебя никто не смотрит. Пой, как будто тебя никто не слышит. Люби так, как будто тебя никогда не предавали. И живи так, как будто земля– это рай, говорил Габриэль Гарсиа Маркес. Конечно, лучше спросить у стариков, о чем они жалеют. Но сколько будет людей, столько и версий. Но есть общий круг вещей, о которых наверняка придется пожалеть в преклонном возрасте. Оглядываясь на пережитое, я вспоминаю рассказ об одном старике, который на смертном ложе поведал, что его жизнь была полна неприятностей, большинство из которых так и не случилось. Уинстон Черчилль. Есть решения, от которых мы не можем уснуть, теряем аппетит, равновесие и спокойствие. Мы не можем спокойно жить, ведь то неверно принятое решение, как оказалось спустя годы, вызывает только подавляющее чувство вины и обиды, злости на себя, родных, близких, коллег. Мы, конечно, не раз будем стараться убедить себя, что это не страшно, что по-другому тогда было не поступить. Но от этого наше сожаление опустится только глубже внутрь, а его осадок будет отравлять нам оставшуюся часть жизни. А потом, в старости, лежа в своей постели, мы будем еще не раз сожалеть, что поступили когда-то неправильно. И самое главное, ничего не попытались изменить. Отчасти потому, что были молоды, глупы и думали, что у нас будет множество моментов, а новые решения покроют все ошибки. Но как бы мы ни старались, от всех ошибок не уберечься. И если уж вы и допустили в своей жизни какие-то ошибки, не забывайте, что их всегда можно постараться исправить. Главное, не терять времени и не откладывать в долгий ящик, чтоб не пришлось горько жалеть о содеянном в старости. Переступите через себя, через свою гордость и эгоизм, через страх и постарайтесь изменить то, что не дает вам спать по ночам. Ну а чтобы мотивировать себя, рекомендую послушать список стандартных ошибок, которые в большинстве случаев совершают все люди, и мало кто замечает, как это изнашивает нас и нашу жизнь. Итак, поступки, о которых вы обязательно будете жалеть в старости. Сколько драгоценного времени потрачено впустую перед экраном телевизора? Непрекращающиеся телесериалы, всевозможные шоу с соплями, слезами и прочая ерунда, которую сейчас и не вспомнить. Да и зачем? Виртуальный мир не должен быть приоритетнее реального. Сейчас многие на этой почве разучиваются общаться с людьми. Другие формируют свое представление обо всем, основываясь только на информации в соцсетях. Живи настоящей жизнью, она у тебя одна. Ты пожалеешь в старости о том, как мало наслаждался красотой природы и окружающего мира.
Наблюдай, получай удовольствие от прекрасного, запоминай яркие моменты. Раскаяние, которое настигнет тебя в старости, уже не исправит тот факт, что ты пренебрегал в молодости здоровым образом жизни. Воспитывай в себе полезные привычки. Береги здоровье. Узнавай каждый день что-то новое. Трать время на познание безграничного мира, и ты станешь мудрым прежде, чем сильно состаришься. Встречай рассветы и провожай закат солнца. Этих моментов старости тебе будет не хватать. Ты пожалеешь о маске, которую носишь каждый день. Будь искренним. Не прячь себя от окружающих. Не потеряй себя. Скованность и страх мешают тебе жить. Будь смелее, увереннее. Избегай стереотипного мышления. Замкнутый человек не способен вкусить жизнь на полную. Он мертв уже сейчас. Веди себя как ребенок, когда хочешь этого. Детство – лучшее время в жизни любого человека, даже если ему за 40. Впускать детство праздником в свою жизнь. Ты пожалеешь о том, что редко видел друзей. Учись дружить, чтобы потом не остаться в старости одиноким. О моментах, когда ты испытывал злобу, зависть и ревность, тебе придется пожалеть очень скоро. Храни свою душу светлой и чистой. Не позволяй темной сущности взять верх над твоими мыслями и поступками. Ты будешь жалеть о том, как мало выражал свою любовь по отношению к самым близким людям. Говори о своих чувствах и подкрепляй их поступками. Больше радуйся, смейся, веселись. Положительные эмоции продлевают жизнь. Перестань слишком серьезно относиться к чужому мнению. Мнительность отравляет твое существование. Относись к происходящему проще. Ты будешь жалеть о том, что так мало путешествовал. Не упускай возможность посмотреть мир. Не теряй детскую мечту. Развивай все свои способности и таланты. Зарывать талант в землю значит преждевременно хоронить себя. Ты пожалеешь о том, что себя недооценивал. Относись к себе с уважением, знай себе цену. Не опускай руки, не сдавайся при любых обстоятельствах. Твои усилия не пройдут даром в любом случае. Ты пожалеешь о том, что материальный мир был для тебя значимее духовного. Люди важнее, чем вещи. В старости ты остро почувствуешь, что материальные блага не способны принести счастье. Развивай свою духовность. Ты будешь в отчаянии, что не успел сказать самого главного тем, кого уже нет рядом. Не откладывай на потом. А что бы вы добавили к этому списку? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Почувствуйте быстротечность жизни. Мгновения уходят, их уже не вернуть. Единственное, что вы можете сделать, наполнить смыслом каждую минуту своего существования. Живите осознанно, думайте, что делаете, следите за собой. Тогда в старости вам не придется оглядываться назад с сожалением. В вашей душе будет царить гармония и истинное блаженство. Если тема понравилась, подпишитесь на мой телеграм-канал, чтобы не пропустить самое интересное. А я благодарю вас за лайки и посты и отзывы. До новых выпусков. Пока!